Частью в тайне, потому что не хотели представлять его общественности, пока они почувствовали, что достаточно надежно. Мы можем, наконец, показать и Видео на YouTube стало поворотной точкой. Его посмотрели почти полтора миллиона раз. Глен реактивный ранец Мартина за один день стали закусно. Теперь он почти готов воплотить мечту с другой в реальность.

я никогда ничего не делал при таком сильном мире, но не уверен, что сегодня все получится. И вновь реактивный ранец отрывается от земли. На мгновение он ну, даже висит без. Думаю, ты справился неплохо, да. Это много и не так. Они быстро выгружают дам, за ручки бери, собираются и возвращаются вот тут бери. обратно в офис, чтобы проверить все цифры которого мы ранее не видели в подвеске, анализируют бортовые журналы. Эй, ну что делаешь? могу увидеть положение лопасти, работы механизма. Пей. Будешь пить или уберу? Не хочешь? дай, дай. Глен уверен, что его ранит, будет летать.

Еще одна канава проходит вот здесь. То есть поберем здания. И оказалось, что эта канава перекрывает на наших больших столбовых ям. Перекрывает, это значит, что яма старее канавы. Да, совершенно верно. Таким образом, у нас вопрос. Получается, что на месте привинчатого усадьбы... строительство проводилась